Не, ну торговаться это реально тоже игра. Ты играешь, с тобой играют, и ты А пытаешься когда ты переиграть автомобиль кого-то. покупал, ты не торговался? Слушай, ну там была не то чтобы торговля, это было в какой-то момент я приехал, мне говорят, вот здесь вам надо еще доплатить, и здесь доплатить. Я такой, чего? Ну да, вы что тут хотите сохранить, там и вот ну мы еще какие-то пленочки, еще Ты что-то. избавлялся от разводки, это другое. Я такой, ребят, я просто сейчас пошло на все к черту. И я поеду. Да, я поехал домой. Я тачку свою забираю и идите куда вы там это самое. Сохраняйте, что хотите. Да, хотите это самое доплатить, чтобы я доплатил, доплачивайте сами. Я не буду, ей-богу. Мы пойдем обсуждать. Идите, обсуждайте. Обсуждайте.